Ну, музей, наверное, это один из старых геологических музеев в Якутске. Вот, он остался, по-моему, одним из последних, кто остался. Ну, сейчас вот создали в университете, открыли новую выставку. А до этого было, в общем-то, было 3 музея геологических в геологоуправлении, у нас в Академии наук ИНС и при университете. Создатель музея, это первый организатор и создатель, это Каширцев Аркадий Сергеевич. Потом он стал преподавателем университета, но сейчас его уже нет живых. То есть это, идея создания музея была связана с тем, что у нас накопилось большое количество костных осадков древних животных. А Аркадий Сергеевич был палеонтологом. И вот у него эта идея возникла, и он обратился, тогда руководителем Якутского центра был Черский, он к нему обратился, говорит: есть у нас зал пустой, давайте сделаем из него музей. Тот дал согласие, и с этого началась жизнь музея. И это 1957 год был. Все гости, которые бывают в Якутске, это, как правило, посещают наш музей, приходят. У нас, как правило, у нас посещение бесплатное, особенно для школьников, студентов и пенсионеров. То есть я считаю, что музей, это, особенно для школьников, для молодого поколения, это получение новых знаний. Вот. И он должен обязательно бесплатным быть. Все остальные музеи, это ты получаешь удовольствие. Ходишь в музей, а здесь это получаешь знания по Якутии, по ее природе, по тем богатствам, которые у нас есть в Якутии. А Якутия – это один из крупнейших регионов, где находится основное большинство полезных ископаемых, начиная от угля, нефти и кончая алмазами. А алмазы, допустим, у нас это примерно почти 90% алмазов добывается в Якутии. У нас большая коллекция разных минералов, их около, наверное, 300 единиц, почти 400 единиц минералов, которые находятся у нас выставлены. И здесь же выставлены практически все месторождения, которые известны на территории Якутии. Эта карта, в принципе, карта это уникальная. Ее делали школьники, студенты. Вот это, и опять-таки, под руководством Каширцева. Собирались, как правило, вечерами, клеили. Она сделана из... Видно, да. Вот такие пластиночки вырезались по горизонталям, и одна на другую наклеивалась. И получался полный рельеф местности Якутии. То есть это был кропотливый труд, уникальный труд. И вот он до сих пор стоит. И на ней, начинены все месторождения, которые есть в Якутии. Допустим, сейчас включу, допустим, вот города Якутии. Это вот угольные месторождения, золотые месторождения, газ, нефть. То есть это все вынесено если так, допустим, посмотреть, все. Вот я включаю, это все, что есть в Якутии. То есть практически по всей территории есть месторождения. Они так расположены, что в этой части, как правило, алмазные месторождения и газово-нефтяные месторождения. А в Восточной Якутии, это, как правило, рудные месторождения золота, олова, полиметаллы. Вот. Есть уникальный минерал бокхет. И, в принципе, таких месторождений в мире не очень много. Бокхет – это название английское. Впервые этот минерал был найден, минерал даже не минерал, это порода, был найден в Англии на месторождении, угольном месторождении Бохтен. И оттуда пошло название бокхет. И у нас в Якутии месторождение находится в Таймырском месторождении. Чем он интересен? Он обладает, в нем содержится примерно 25% нефтепродуктов. 25%. Обычно из нефти, даже не таких обычных нефтепродуктов, а легколетучих, легко выделяемых нефтепродуктов, таких как газ, бензин. И этот пакет месторождения отрабатывался во время Отечественной войны. Добывали бокет и методом сухой перегонки выделяли нефть, не выделяли бензин. И его использовали как топливо, моторное топливо для самолетов, которые перегонялись по плану Ленд-Лиз из Америки на фронт. В Индии, где его добывают, там пластики угля около 15 миллиметров до полутора сантиметров. У нас же здесь, вот я на этом месторождении был, там есть пласты до 3,5 метров угля. Это уникальнейший запас. И, конечно,
принципе, это будущее Якутии тоже. Вот, тут вопрос возникал об алюминии, самородном алюминии. Его нашли наши якутские геологи с Института геологии. Это Александр Округин, Борис Олейников и Олег Олейников. В природе появлялись иногда условия, которые позволяли алюминий сохраняться в самородном виде и консервироваться в других минералах, и без контактирования с кислородом. И поэтому сохранялся. После того, как мы нашли в Якутии, в принципе, это недалеко, это в центре Якутии, Вилюй, на реке Вилюй. Такое же открытие сделала московский геолог Новгородова. Это уже 2 случая стало. Затем в результате драгирования, то есть поднятия с дна океана, Тихого океана, образцов, американцы подтвердили находку алюминия. И потом был найден самородный алюминий на Луне. И вот когда эти все 4 случая сложили вместе, оказалось, что алюминий может существовать в природе. Я могу и назвать сейчас телефон 33 56 53 и по нему позвонить. И экскурсовод или дежурный человек вам подскажет, когда будет свободное время, и можно посетить музей. Как правило, мы принимаем организованные экскурсии. Экскурсия длится примерно час-полтора, все зависит от интереса посетителей. Если есть интерес, то может длиться и 2 часа, и даже дольше.